Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня я предлагаю вашему вниманию, как всегда, пятничный расклад, какой мужчина на пороге. Может быть, он выйдет немножко позже, только лишь потому, что сегодня я записывала еще и расклад для четверых королев на мой второй канал. Переходите внизу в описании под видео, есть ссылочка на второй канал. Там сегодня с 21 по 30 апреля прогноз, что придет, что уйдет, что вам счастье принесет для четверых королев. Если вы любите такие расклады, приглашаю к просмотру. Сегодня же, как всегда, три варианта. В описании под видео ссылочка на второй и третий. Какой мужчина идет в вашу жизнь? Какой мужчина проявится, объявится, с каким мужчиной будет ближайшее взаимодействие. Но если учесть, что сегодня начался ретроградный Меркурий, очень надеюсь, что это будет... Кстати, в ретроградный Меркурий не рекомендуется начинать новые отношения. Они, к сожалению, не продолжительные, не долгожители. Но зато есть возможность связаться, разрешить какие-то прежние вопросы, проблемы. Кстати, если будут новые отношения, то чаще всего они похожи на те, которые были прежде. Но это, опять же, говорит о том, что вы не пришли какой-то урок. А значит, у вас будет возможность исправить какие-то ошибки, пройти какие-то уроки и идти дальше уже более осознанной, зрелой личности. Итак, я надеюсь, я достаточно долго болтала, вы выбрали. Я вас благодарю за лайки, за комментарии. Огромное спасибо, что вы со мной. Давайте посмотрим. Итак, первый вариант. Какой же мужчина идет в вашу жизнь? Какой мужчина на пороге? Зачем? Почему придет? Как придет? Надолго ли придет в вашу жизнь? Как проявится? Как объявится? Что будет предлагать? Карты, которые рядом с ним, расскажут, что в его жизни сейчас происходит, что он там пытается, чем он занят, его мысли, его планы, его ситуация в личной жизни, вообще в жизни, если личной жизни у него нет. Итак, какой же мужчина идет в вашу жизнь? Надолго? Надолго ли? Да. Итак, вот он, император. Ух ты, ой-ой-ой, вас ждет сразу два мужчины. Два мужчины. Король мечей, бывший мужчина воздушного знака, который вас обманул, предал и бросил, и император. Здесь для кого-то бывший муж, потому что... Хотя, я думаю, тут два мужчины. Сейчас я спрошу, потому что император... Нет, кстати, это может быть король мечей, которого обманул император. Я спрашивала, карта, которая рядом с ним, покажет, что в его жизни происходит. А император – это власть, структура, либо влиятельный человек, либо руководитель. Поэтому здесь очень может быть, что это действительно мужчина, король мечей, воздушного знака, может быть бывший, может быть нет, сейчас будем спрашивать, но его обманул император. Структура, работа, влиятельное лицо. Мужчина по статусу, по возрасту старше, может отец тоже какой-то. Знаете ли вы его? Туз мечей. Похоже, что нет. Похоже, что новое. Нет, это новое. Новое предложение, достаточно, кстати, гармоничное для вас. Туз мечей, все же тузы – это новое начинание, новое начало. Туз мечей может быть связан с тем, что у вас будут какие-то вопросы решаться интеллектуального плана, либо юридического, то есть туз мечей скорее это новое, что-то новое, и тройка жезлов здесь открывает вам горизонты в виде предложения, и инь-янь изображено в этом шаре, который держит мужчина, а это гармоничное, инь-янь, это действительно что-то, что вам подойдет, вот как пазлы сойдетесь, как вот инь-янь вы будете с ним очень похожи на то, что мужчина действительно какой-то очень подходящий по энергетике, я бы скорее сказала, но у которого что-то произошло. Но он буквально сразу на пороге, то есть это событие ближайших 2-3 дней, может быть максимум недели. Давайте посмотрим, то есть тут просто мужчина появляется на вашем пороге. Будет ли взаимодействие, будет ли продолжение, как вы с ним познакомитесь? Вы решите что-то сменить, начать что-то новое и уйти откуда-то. Скажем так, вы просто разочаруетесь. Это может быть буквально психанете и уйдете с работы. Сегодня меня тут ничего не ждет. Света нет, интернета нет. Сегодня я делать ничего не могу. Желание уйти от побитых кубков, от того места, от той ситуации, от тех людей, которые меня разочаровывают, которые меня не наполняют. Сегодня не хочу больше работать. Все, я встала и пошла. Потому что, еще и просто туз жезлов – это новое начинание. И пятерка мечей, я ухожу. Я психанула и ухожу. Вы решите, что вас тут уже ничего не держит, что вам нужно начинать что-то новое, либо это просто я ухожу с работы, потому что у меня сегодня плохое, настроение, головная боль или так далее.
То есть здесь как будто вот буквально вы решите что-то сменить, изменить, уйдете раньше с работы просто потому, что у вас, ну, либо, кстати, может быть головная боль, может быть нет желания, может быть действительно нет какой-то возможности, не хватает инструментов, не хватает данных, не хватает интернета, не хватает света и так далее и тому подобное. То есть почему-то в тот день, когда вы с ним познакомитесь, вы решите психануть и уйти. Потому что 5 мечей вы еще можете, кстати, уйти действительно с психами, с нервами, что я ничего не могу делать, у меня здесь ничего невозможно предпринять. Да, все, я ухожу. Это, кстати, может быть буквально увольнение в этот же день, либо же просто вот, если не утрировать, то, ну вот, не хочу больше работать сегодня, пошла-ка я домой. И все. А его впечатление о вас, когда вы с ним познакомитесь, как он вас увидит? Женщина на выборе. Женщина раскрывает горизонты, мечтает о чем-то. Женщина по 6 пентаклей, кстати, ждет помощи от короля пентаклей. Помощи короля пентаклей. Он вас увидит, что вы ждете помощи. Король пентаклей от банка, кредита, от работы денег. Может быть, в этот момент вы действительно психанете, уйдете с работы, потому что вам недостаточно оплатят, либо не оплатят, либо же меня тут мало зарабатывает. Вы будете в поиске нового источника дохода. Это даже 6 пентаклей как помощь от короля пентаклей. Это может быть как помощь от работодателя, да, либо же я ищу лучшие предложения по финансам, я ищу лучшие финансовые вложения, кстати, тоже может быть, потому что, ну, да, 6 пентаклей это финансовая помощь, вы скорее ищете новую финансовую помощь. Кстати, может быть и новый мужчина, который будет вас обеспечивать, тоже может быть, он вас такое видит, а вы его каким увидите? И нашим, и вашим, и за рубль спляшем. И человек, который свою жизнь выставляет на показ, очень много обсуждает с кем-то, с другими, очень много болтает. Действительно, может быть, там в Инстаграме, либо где-то в соцсетях выставляет слишком много себя в виде каких-то фото, много комментариев, много болтовни пустой, что-то такое, да, всем на показ. По факту не триумфатор, победитель вообще. Но, может быть, Инстаграм там блещет какими-то картинками, яркими изображениями пальмы, там, я не знаю, каких-то Феррари и всего остального, а по факту нет. А по факту ничего там нет, и вас, честно говоря, он не зажжет. Дьявол перевернутый, вы не загоритесь вообще абсолютно никак. Он тут даже искра не проскочит, потому что, ну, не ваш типаж. Не ваш типаж. Странный расклад. Ну, давайте... Ну, да, такое бывает. Почему нет? Да, сначала покажется вау, а потом оказывается при встрече, о боже. Что он вам будет предлагать? О, я буду твоим принцем на белом коне. Прям принц на белом коне. Но предложить-то предложит, а потом вдруг пропадет и замолчит. То есть сказать мы можем, а предложить нам нечего. У нас пустые кубки. Я же говорю, он пустой. Он только болтать может. Он будет ухаживать красиво, будет много обещать, а потом по факту сольется. Вот тебе ретроградный Меркурий, вот тебе и затмение. Я не вижу смысла даже делать расклад. Давайте посмотрим. А вы как к нему? Ну, тут даже ничего предлагать не будет. Сначала будет позиция того, что да, я твой принц на белом коне, а позже развернется и уйдет молча. Я спрашиваю, зачем он к вам идет? Ага. Угу. Вот не бывает случайных связей. Смотрите, смерть и справедливость. Этот человек что-то скажет, какую-то информацию донесет, что-то сделает, что вы незаметно для себя трансформируетесь по справедливости. Вам по судьбе знакомство с этим человеком для какой-то борьбы. Это, может быть, он подскажет идею, может быть, он даст какую-то информацию. Просто в этом первом свидании, в этом сообщении, в этом знакомстве он вам выдаст что-то, что потом впоследствии приведет к тому, что вы придете к внутренней трансформации, и карта справедливости суда говорит о том, что это либо юридические какие-то процессы, либо же подписание каких-то документов, либо вам по судьбе сейчас такой человек, чтобы он преподнес вам нужную информацию. Здесь такое шапочное знакомство. Вы ему не понравитесь, потому что он будет думать, что вы только денег хотите. Он вам не понравится, потому что он абсолютно пустой.
и вас не зажжет, но этот человек почему-то скажет нужную информацию, либо борьба с ним, либо конкуренция, либо, может быть, его запал борьбы. Кстати, конкурентная борьба, здесь, может быть, он занят в какой-то отрасли или сфере, которая вас тоже заинтересует, либо же он подаст вам идею, как вам тоже бороться с чем-то, справиться, может быть, как подать в суд, может быть, как подписать какие-то документы, да, какая-то информация, что это может быть. Ну вот, вы о чем-то не догадываетесь, обучение или тайна, вы о чем-то не догадываетесь. Здесь очень много старших арканов. Этот мужчина, буквально же говорю, шапочное знакомство, но он будет влиять огромнейшую роль на вашу судьбу. Вы сможете перевернуть, вы сможете освободиться от зависимости, перевернуть ситуацию с ног на голову сами. Смотрите, сколько старших арканов. Раз, два, три, четыре, пять. 5 старших арканов. Поэтому не расстраивайтесь, что сегодня я вам не предрекаю, не вангую тут любовь на всю жизнь. Здесь идет мужчина, который вам абсолютно не понравится, и вы ему тоже. Но встреча с ним перевернет вашу жизнь. Вы сможете выйти из зашоренного солнца. Смотрите, зашоренное солнце. Вас что-то ограничивает. Вам что-то не дает роста, развития, счастья, быть счастливым. И вы сможете самостоятельно перевернуть ситуацию с ног на голову, когда получите эту информацию от него. Ну, давайте попробуем закончить на хорошей нотке. Просто спросим, если сейчас расклад говорит о том, что в вашу жизнь идет просто информатор для развития вас как личности, как для решения каких-то проблем, что вам счастье принесет? За спиной Иерофанта вы сможете отправиться к спокойным берегам, к спокойным водам, как королева жезлов. Вы начнете действовать в сторону успокоения, умиротворения, куда-то, где вам будет лучше, чем сейчас. Но за спиной у Иерофанта это как будто неофициально, это как будто не обучаясь, не стажируясь, не получая новые знания, вы пойдете куда-то, где вам будет лучше. Может быть, вы планировали карты обучения, может, вы планировали идти учиться, а знакомство с этим мужчиной он вам ляпнет или скажет о том, что-то не туда ты вообще собралась идти учиться. Здесь эти курсы тебе не помогут, тебе нужны другие, либо пойди туда-туда, сделай то-то, то-то, и у тебя решится этот вопрос. И это будет просто информация от Вселенной в виде знакомства с неким мужчиной, который поможет вам отправиться к спокойным берегам, где вы можете действовать, где вы можете что-то начать, где вы можете стать королевой жезлов, активно, действенной, сексуально привлекательной, обходя какие-то пути, потому что за спиной у Иерофанта, за спиной у правил, у каких-то догм и сценариев. И здесь скорее он вам покажет окольными путями, не так, как, знаете, вот расскажи Богу о своих планах. Вот сегодня вот в первом раскладе, который делала на 4 королевы, говорила эту фразу, и сегодня то же самое. Когда у вас есть план, как добиться желаемого, вы себе построили картину, видите только такую, а Бог лучше знает, как вам прийти к этому намного проще, легче. И вы уперто претесь по каким-то, не знаю, колдобинам, а Бог знает, как вам пройти через поля почти напрямую, допустим, да, вы на машине там претесь 3 часа, чтобы по каким-то полям загрузаете где-то, а он знает, как вам пешком пройти там полчаса, и вы будете на месте. И вот он вам направляет человека, который скажет, да не туда ты идешь, тебе нужно за спиной Иерофанта отправиться к спокойным берегам, где ты сможешь действовать. Ну, надеюсь, я вас не очень расстроила. Любовь пока сегодня вам не светит, но это только сегодня. Сегодня в вашу жизнь буквально на пороге новый человек, который вам покажет, как за спиной Иерофанта прийти к своему желаемому. Да будет так. Я желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия. Ну и, конечно же, если вы сами себе желаете взаимной любви. А теперь давайте посмотрим, что ждет наш второй вариант. Итак, второй вариант. Двоечки, давайте посмотрим, какой же мужчина идет в вашу жизнь. Какой мужчина на пороге. В этой колоде у нас 4 мужчины. Мужчина-мачо, любовник страстный, такой супермен. Мужчина в рубашке, который может быть для серьезных стабильных отношений, значимый, важный мужчина в вашей судьбе. И карта собаки говорит о том, что это либо друг, который вдруг окажется влюблен в вас, либо начнет проявлять к вам какие-то отношения, да, пытаться строить с вами, либо предлагать вам отношения. И либо же бывший сердечный друг возвращается. И карта медведя говорит о том, что в вашей жизни есть влиятельное лицо, покровитель,
который как бы готов взять за вас ответственность, быть покровителем, либо же он просто крупный, грузный, большой, волосатый мужчина, либо Майкл, либо Михаил Михайлович, тоже, как мне недавно писали в комментариях. Итак, какой мужчина идет в вашу жизнь? Что ж, давайте посмотрим. Вот он. Какой-то друг. Возвращение бывшего. Встреча, знакомство, свидание. Карта букета. Приятное знакомство, приятная встреча с мужчиной, который, ну, смотрите, здесь прилетит, приедет издалека. А возвращение, путешествие, прилет, переезд, может, возвращается. Это, кстати, может быть действительно. Карта собаки говорит о том, что это может быть ваш друг детства, который, может быть, возвращается, ну, тут либо чувство, либо деньги. Карта рыбы имеет два значения. Здесь может быть друг детства, который возвращается, допустим, домой, там, после заработков, да, и будет предлагать вам встречу. Это может быть какой-то товарищ, который... Мне карта торопится уже говорить. То есть я что-то не то говорю, они меня поправляют. Мужчина, который закончил с выбором в сердечных делах из-за границы. Либо с которым было охлаждение и расстояние. Это бывший, с которым у вас, возможно, были отношения, либо мужчина завершил какие-то отношения. Здесь буквально, может быть, развелся, закончил роман какой-то. Может быть, были действительно чувства. Здесь, я думаю, все же рыбы говорят, тут карта мне уже намекает о том, что я не в ту степень повела расклад. Скорее всего, у вас были чувства, была любовь, но между вами произошли какие-то препятствия. Охлаждение, расстояние, да, выбор, возможно, дальнейшего пути. То есть здесь перемены произошли. У мужчины сейчас действительно перемены в жизни. Ну вот как бы идет к вам. Ну давайте спросим. То есть вы знаете друг друга, судя по всему, найти ваш контакт, либо позвонить вам не вопрос. А может быть, вы встретитесь случайно, давайте спросим, как вы встретитесь. Нет, тут звонок. Звонок, письмо, сообщение. Нет, однозначно. Позвонит. Позвонит вам. А может, вы сами позвоните, кстати, да. И карта письмо. И переписка, и звонок. Ну, то есть, как обычно. Привет, ты как? Я тебе сейчас перезвоню, и все. Ваша бланка, да. Поэтому тут однозначно будет письмо, звонок, сообщение. Поболтать. Напишу, а потом позвоним. Может быть, конечно, тут и вы какое-то письмо напишите, если вам это свойственно, узнавать у бывших, у друзей, как дела, потому что вы все же за спиной держите какое-то письмо, какой-то документ. Может быть, вы позвоните ему как другу, пообщаться по поводу какого-то документа, согласовать какие-то файлы, какие-то документы, какую-то информацию тоже может быть. Потому что вы почему-то за спиной все же держите какое-то письмо, какой-то документ. Итак, что будет предлагать? Может, это все-таки какое-то партнерство? Партнерство. Вот прям сказала, смотрите. Возобновить партнерские отношения. Импульс в вашу сторону. Приезд в вашу сторону. Ну, хитрая лисичка что-то хочет от вас получить. Он будет добиваться своего любой ценой. Карта лисицы говорит о том, что хитрый пройдоха, рыжий плут будет делать все, что вы хотите от него увидеть, услышать, чтобы получить с вами возобновление партнерских отношений. Но партнерство здесь не секс, здесь партнерство. Здесь у вас были партнерские отношения. Кстати, это может быть какой-то друг, с которым вы работали, и который будет действительно пытаться возобновить, сделать импульс в вашу сторону, бумаги пришлет. Кстати, почтальон тоже несет бумаги. Если вам нужны были какие-то бумаги, он принесет вам бумаги, как хитрый лис, чтобы добиться своего. Но возобновить партнерские отношения. Еще может быть, если вы узнали, кто этот, и у вас были партнерские отношения, которые давали ему какие-то ресурсы, ему нужны эти ресурсы. А по ресурсам это могут быть деньги, время, ваше внимание, ваши навыки, ваш опыт, ваши знания. Если это какой-то человек, с которым у вас были финансовые отношения, он может прикрываться любовными партнерскими отношениями, да, и вам тут чесать о том, что он готов возобновить, а по факту ему нужны какие-то ресурсы. Карта колодца имеет как значение получения ресурсов из этого колодца, да, ведерко можно все, что хочешь, оттуда достать, так и возрождение, возобновление. Там солнышко встает, как будто давай возродим наши отношения. Что он думает о вас? Мне интересно это раскрыть лисицу. О, сексуально.
Кстати, коварная тоже может быть. Звезда. Холодная. Да, поссорились, расстояние, охлаждение, давняя история, но карта змея может говорить о том, что либо вы действительно коварная змея, сексуальная, привлекательная, в год змеи тоже родились, либо же он считает, что вы, да, мудрая такая змея, которая, ну, как бы тоже, ну, не очень хорошего мнения в плане того, что изворотливая можете быть, коварная можете быть, ну, или также сексуальная, тут уж сами решаете. Но то, что карта тучи говорит о том, что вспыльчивая, давняя история, древняя история, нервная тоже может быть. Карта звезда может говорить о том, что звезда, действительно, сексуальная звезда, но давняя, да, потому что карта прошлого. Также дам трактовку, что хитрая, коварная, на расстоянии, звезда, действительно, корону на себя одели и вспыльчивая. Вспыльчивая, нервная, психованная тоже бываете такая, непредсказуемая. Давайте спросим его чувства к вам. Угу. Лабиринт, не знаю. Стабильный лабиринт, ну, скажем так. Нет, здесь на самом деле чувств как таковых нет. Он скрывает свои истинные чувства, но очень похоже на то, что это либо партнерские отношения, потому что лабиринт и казенный дом может говорить о том, что либо у вас давняя древняя связь в треугольнике, либо вы работали вместе в казенном доме, и он от вас скрывает истинные свои планы, намерения. Карта, кстати, может быть, обучались вместе, кстати, тоже может быть, но карта все равно... Маска говорит о том, что он скрывает свои истинные чувства к вам. И рядом маска и книга тоже может говорить о том, что он не показывает истинные отношения. Он и сам, возможно, не очень это осознает, но то, что они стабильные, давние, древние, и о том, что это связано с лабиринтом, либо с большим количеством людей, которые были вхожи в этот лабиринт, да, то есть это какой-то коллектив, либо у вас давняя интимная связь была в треугольнике, тайная, и он на самом деле скрывает отношение к вам. Здесь может быть бывший, который был женат, который там пытался к вам, либо был с вами в связи, либо пытался во время замужества, да, там тайно к вам как-то пробиться. Ну вот такое ощущение, как будто это давний древний треугольник, либо давняя древняя работа вместе, обучение где-то вместе, да, и по факту он скрывает свои истинные отношения к вам, даже самому себе. Даже не знаю, стоит ли ему доверять. Мужчина хочет. Будет прикладывать много усилий, будет вашим покровителем. Серьезно, надолго, стабильно. Тут потянулось 3 карты, и я что-то как-то хочу их посмотреть. В процессе общения вы проясните ситуацию. Карта Луна. Скажем так, пообщайтесь, очень много разговаривайте с ним, и вы все поймете, потому что здесь Солнце проясняет Луну. Луна – это туманность, Луна – это недосказанность, Луна – это кармическая ситуация. Луна – это карма какая-то, которую вы не прошли, которая возвращается снова, и вообще не, либо от то, что он от вас пытается скрыть. Тут скорее карты говорят о том, что он хочет быть вашим любовником, серьезно, надолго взять за вас покровительство, быть вашим, возможно, третий мужчина, который может стать вашим руководителем, но вам нужно с ним общаться, потому что карта общества, сообщества, вам нужно с ним пообщаться, потому что здесь явно есть какие-то скрытые моменты, о которых он умалчивает, либо о которых вы не догадываетесь, может быть, вы на радостях, что этот человек возвращается в вашу жизнь. Не захотите увидеть очевидного, и карты вам рекомендуют. Общайся, ты увидишь скрытое. То есть включите интуицию, внимательно слушайте, меньше говорите, больше слушайте, присматривайтесь к невербальному поведению, как он себя ведет, позиция тела, нервничает, не нервничает, смотрит ли в глаза. Задавайте неудобные вопросы, чтобы понять, потому что здесь хитрый лис, который хочет вернуться к вам всерьез и надолго. Да, готов быть вашим покровителем, вашим руководителем. Если дело идет все же о том, чтобы возобновить какие-то партнерские отношения, которые приносили ресурсы, здесь может быть, что мужчина возвращается в вашу жизнь, потому что вы ему выгодны. Но чтобы не попасть в просак,
Чтобы не обмануться, вам стоит очень внимательно. Стоит ли давать им шанс? Давайте для тех, кто понял уже, о ком речь и хочет дать ему второй шанс. Если вы дадите ему шанс, какими будут ваши отношения в перспективе? Будут медленно расти и развиваться на длительное время. Ну, скажем так, неплохое сотрудничество. Карта дерева говорит не все, да, уже сердце и кольцо на столе, поэтому дерево может говорить о серьезных, стабильных, кстати, генеалогическое дерево. Со временем вы можете создать очень прочный союз. И здесь карта, видите, как карта птицы, это двое их, да, изображено, то есть это пара. Плюс птицы — это глубокомыслящий процесс. Это не поверхностное общение, это действительно будет такой симбиоз, неплохой эмоциональный, либо же интеллектуальный. Карта времени — это надолго связь, она будет только расти и развиваться. Также карта дерева говорит о генеалогическом дереве, то есть это может быть семья в буквальном смысле. Это может быть медленный процесс укоренения, роста и развития в серьезные отношения, в серьезную стадию. Даже если это партнерские отношения в плане работы, в плане выгодных друг для друга отношений, они будут тоже укореняться, расти и развиваться длительное время, и эта связь принесет вам по карте совы, не знаю, мудрость, опыт, да, что-то такое, то есть что-то серьезное поменяет вас как таковой. Но вот такой мужчина на пороге. Сегодня какие-то странные расклады, наверное, потому что сегодня затмение, я снимаю это 20 числа, сегодня затмение, поэтому карты так как-то необычно говорят. Ну, в принципе, для меня сегодня какой-то необычный два расклада. Сейчас посмотрим, что ждет троечек. Ну, вот такие мужчины на пороге. Я вам желаю счастья, здоровья, процветания, благополучия. Если вы желаете, конечно же, взаимной любви. Да будет так. А давайте теперь посмотрим, что ждет троечек. Итак, третий вариант. Троечки, я вас приветствую. Что ж, какой мужчина идет на ваш порог? Какой мужчина на вашем пороге? Какая это будет встреча? Какое взаимодействие? Каким образом вы познакомитесь, встретитесь, или это бывший будет. Ретроградный Меркурий все же сегодня начинается. Кстати, первые два варианта достаточно странные были расклады, может, потому что сегодня затмение, я снимаю 20 числа. Итак, какой мужчина на вашем пороге? Давайте будем смотреть. Мужчина, который ушел из отношений. Король мечей, мужчина воздушного знака, карта любовники, был в отношениях, либо был действительно любовником какой-то несвободной дамы. И он ушел тихо, молча, по-английски, не прощаясь. Может быть, конечно, король мечей может говорить о бывшем, ретроградном Меркурии, все же тогда он ушел от вас тихо, молча, по-английски, не прощаясь. Хотя карта любовники может говорить о том, что либо он был не свободен, либо все же, ну, между вами были отношения скорее любовников, да, это не было серьезные отношения, это не было планов, это были, ну вот мы оба понимаем, либо там подсознательно, осознанно, неосознанно, что мы любовники, что тут маловероятно. Но по десятке мечей женщина спала, мужчина слился, оставил ей там цветочек, непонятно какого происхождения, ну да ладно, что-то голубенькое оставил, какой-то цветочек голубенький и слинял, пока женщина спала. То есть это уход по-английски. Не прощаюсь. Я просто слился, я просто ушел, я просто замолчал и все. Поэтому здесь могу дать и такую трактовку. Давайте спросим, знаете ли вы его? О, королева мечей. Да, вы были парой. Да, вы на него сердитесь. Королева мечей все же, да, сердитая дама. Поэтому король мечей, королева мечей, во-первых, пара. Во-вторых, вы на него сердитесь. Он ушел, тихо, молча, по-английски, не прощаясь, слился. А вы были любовниками. Ну, значит, контакты у него есть. Но если он заблокирован, давайте посмотрим, как же вы с ним познакомитесь, ну, встретитесь. Он за вами наблюдает. Ага. Он через интернет увидит, что вы уже как будто бы с кем-то встречаетесь, либо же, да, то есть он что-то о вас увидит. Карта звезда, интернет, далекое расстояние.
И вот он как будто будет наблюдать, ему покажется, что кто-то у вас уже есть. Он наблюдает и так, но здесь он еще увидит, как будто вы с кем-то целуетесь, с кем-то знакомитесь, с кем-то флиртуете, что-то, вот какие-то комментарии, лайки, кто-то вас лайкнет, он решит, что это кто-то вот к вам проявляет интерес, а он как бы здесь не удел. Ничего не может быть, поэтому проявится, объявится, судя по всему. А как проявится? Он напишет, наверное, что-то. Будет пытаться привязать. То есть карта не пишет, каким образом выйдет на связь. Пытаться привязать, считать, что вы ему по судьбе, что вы ему очень подходите, вас надо удержать любой ценой, буквально охомутать. Ну, давайте будем спрашивать, что он о вас думает. Что да, вы расстались. Но вы очень эмоциональная. А он рядом с вами горел, был королем жезлов. Хотел, горел, очень нравилась интимная близость. Считает, что вы эмоциональная, может быть, неуравновешенная, либо такая мягкая. Ну, королева кубков, сами понимаете, да, эмоции на поверхности. Это может быть как эмоциональная нестабильность, так и такая чувствительность, нежность, заботливость, внимание. Также ее нужно оберегать, заботиться о ней. Она из тех женщин, которых нужно беречь от жизни, скажем так, да, вот такая. Ну, либо же кубковая все же эмоции, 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 еще раз эмоции. Угу. А что вы о нем думаете? Что все закончилось, все умерло. Умерла так умерла. Нечего ко мне даже пытаться. Вот, он попытает, вот она карта, он вам напишет. Он вам напишет через интернет, а вы как бы думаете о том, что нет, дорогой, умерла так умерла, ты мне 300 лет не нужен. Что у вас чувство к нему? Я ждала твоего сообщения. Думала, ты будешь меня удерживать, ты будешь меня привязывать. То есть тут, судя по всему, обида какая-то, да, о том, что я ждала, надеялась и верила, но как бы ты меня не удержал. Ты меня не смог привязать к себе, да, тут скорее об этом. А что у него в чувствах? Сбежавшая невеста. Рубанула. И все завершилось. Она от меня сбежала, рубанула, все завершилось. Хотя карты говорят о том, что он сам от вас ушел, тихо, молча по-английски не прощаясь. Здесь может быть, чтобы между вами был конфликт. Вы думаете, что слился он думает, что слились вы, и вы как-то так потихонечку, незаметно друг для друга замолчали. И на этом общение сошлось на нет. И он понимает, что это завершение, и вы понимаете, что это завершение. Но он почему-то... А почему ты возвращаешься? Ты думаешь о том, что все завершено? Ой, Иерофант, хочу сделать все правильно, поговорить. Ух ты, бороться буду за тебя. Взять за тебя ответственность. Ну, прям, слушайте, жениться собрался. Жениться прям готов, я император. Я готов взять за тебя ответственность, готов за тебя бороться. Просто карта Иерофанта часто говорит о законном браке, либо о такой, знаете, любовь без интима, такая вот прям... Платонические чувства у меня к тебе, я готов бороться, я готов стать твоим императором. Что-то я ему не верю. Какими ты видишь отношения с нашей троечкой в перспективе? Но он собирается вас добиваться, звать вас на свидание. Но почему-то будет носить маску. Что под маской? Пажик. Ну, не, ну тут как бы позвать в чувства, в эмоции. Просто, может быть, по пажу он не совсем зрелый. Либо по пажу он еще не созрел, план не выносил. Либо же это только поверхностное какое-то такое, да. Ну давай пообщаемся, ну давай повстречаемся. А как бы глубже копнуть-то ничего нет. Потому что здесь двойка жезлов говорит о том, что я собираюсь на свидание. Я готов с тобой встретиться. Готов встречаться, готов общаться. Но по факту... Кстати, может делать вид, что не заинтересован. Хотя по факту есть увлеченность и будет звать, отношения переводить на другой уровень. Звать, звонить, писать, общаться. Ну, давайте посмотрим, если вы дадите ему шанс. Тут я так понимаю, что вы хоть и сердитесь и сбежали от него, как он думает, но тем не менее вы его ждали. Хотя и думаете, что уже все завершено.
Давайте посмотрим, если вы все же сомневаетесь. Для тех, кто сомневается. Кто не сомневается, для вас расклад закончен. Кто сомневается, если вы дадите ему шанс, куда могут эти отношения хотя бы в ближайший месяц развиться? Ну, не стоит, действительно не стоит. Потому что здесь по дураку, во-первых, это действительно невозможно в плане того, что да, можно обнулить отношения, начать заново, но они снова придут к разбитому сердцу. И по пятерке мечей здесь хорошо, что мужчина брошенный, покинутый, никому не нужно. Но это можете быть и вы. Да, все же тут в этой колоде нет женщины, которая брошенная, покинутая, никому не нужная, потому что двойка все же мечей говорит о разбитом сердце, разочаровании. Потому что дурак, потому что глупый, потому что молодой, потому что зеленый, потому что не созрел, потому что по дураку попытались, потому что опять сделали ошибку, потому что опять пришли к тому же. Карта дурака, да, глупое поведение, глупый поступок, который приведет к разбитому сердцу, и вот она, пятерка мечей, которая говорит о том, что брошено, покинуто, никому не нужно. Либо он себя так будет чувствовать. Но тут уже не важно, в принципе, все равно ничего хорошего из этого не выйдет, поэтому хотите попробуйте. Но карты говорят о том, что, к сожалению, из этого романа ничего не выйдет. Вы не зря решили для себя, что поставили точку. И нечего к вам проявляться. Здесь действительно вы правы. Здесь уже стоит поставить толстую жирную точку, и этот ретроградный Меркурий возвращает его к вам для того, чтобы вы убедились в этом снова в очередной раз. Да будет так. Я желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия и, конечно же, взаимной любви. До новых видео. Пока-пока.